А вы вздрагиваете, когда кто-то стучит в дверь. Многие люди живут годами с этим страхом. Боятся открыть, боятся сказать, боятся потерять последнее. А многие даже не знают, что никто не имеет права арестовывать имущество, если долг меньше 3000 рублей. И если в квартиру пришли и нет понятых, вы можете законно отказать во взаимодействии. Но кто об этом рассказывает, кто предупреждает? Никто. Ваш диван, холодильник, даже ноутбук для работы, если они не ваши, изъять нельзя. И закон прямо запрещает забирать последнее. Жилье, бытовые вещи, инструменты домашних животных. Это статья Гражданского процессуального кодекса Российской Федерации номер 446. Но страх все равно сильнее, потому что система молчит. А вы что об этом думаете? Пишите в комментариях. Я читаю лично каждый комментарий.